Ну що, Всім привіт! Сьогодні у нас новий відео і як ви бачите, сьогодні у нас погода грає на нас, тому що ми сьогодні знімаємо одну дуже цікаву машину, яку ви зараз побачите. Ми планували цю зйомку місяці-півтора-два, і в нас ніяк не виходило зустрітись з власником машини, тому що було дуже багато всяких різних причин. То погода, ми хворіли, то ще якісь там нюанси по постройці машини. Коротше, сьогодні все склалось. И мы сегодня вам показываем BMW E34, сделанную под дрифт. Это дизельная Е34 на М57 моторе d первого поколения. В руки она мне попала, и как вообще я попал в дрифт. У меня есть друг, Печа Саша. Мне предложила случайно, это было спонтанно, два года назад. Говорит, продаю свою машину. Она еще была чуть в другом обличии. Я говорю, сколько? Сказал цену. Я недолго думая, согласился, так она попала мне в руки. В принципе, о дрифте никогда не мечтал, не болел, не смотрел, не понимал. Начал заниматься, понравилось. Это больше для меня как хобби. Есть время, есть возможность, занимаюсь. По тачке. Тачка, еще раз, дизельная Е34. Ну, в эти два сезона, по крайней мере, которые я катаюсь, два раза выступал на соревнованиях на стрит-лиге, она единственная дизельная пока, которую я видел и в соревнованиях, и в принципе на тренировках, там на Чайке, на Финофео. Но есть уже тачки, которые Постройки и будут скоро. Эта машина строилась примерно 5-6 лет назад. Ребята строили ее в гараже сами, до этого никогда не дрифтившие. Вернусь к мотору. Мотор М57 D1, штатные форсунки, штатная ТНВД. Турбина от 53-го, 2260, по-моему. Я не сильный спец там, в этих технических характеристиках. Надува мы чуть ее поддули. Я думаю, где-то 1,7, сейчас 1,8. Э, топливо чуть добавили, то есть такой легкий Stage 1. Э, если в штатке здесь, э, если я не ошибаюсь, 190 лошадей, то сейчас, я думаю, 220, может, 230. Э, крутящего в штатном под 400, наверное, может 350, сейчас, ну, может быть под 500. В принципе, машины хватает для хобби, для какой-то более конкурентной езды в соревнованиях, ну, маловато. Длинный кузов, тяжелый, вес у нее сейчас 1206 килограмм, это был замер веса до того, как мы обрезали заднюю часть. Сейчас она порезана, еще не взвешивали и потом поставим на стенд, еще узнаем, какие у там лошадиные силы и крутящий момент. Ходовая здесь, в принципе, дешевый сегмент. Здесь хендмейд разваренные рычаги, iron box, ну это уже поинтересней, сошки и рулевые тяги, по-моему, если я не ошибаюсь. Но могу ошибаться, если честно, в технических характеристиках слабовато. Есть сервис ОРП, я ее там обслуживаю. В принципе, оставил ключи, сказал, то, что меня смущает, ребята все настроили, сделали, и я выехал на тренировки. Сегодня была тренировка, много вылетал, много разворачивался. Мы можем посмотреть заднюю часть. Это вот такие контакты, контакты, которые были сегодня. Это я влетел в колеса. Она, в принципе, была в относительно идеальном состоянии, у нее не было контактов, это уже... О, крышечка слетает. Сейчас сразу я сниму, пошел ее вообще оторвало сегодня. После контакта с колесами. Вот такие вот остаются следы. Вот эта вот часть, она шла монолитная, задняя часть, на факторе 26 тысяч гривен, по-моему. Но сегодня она уже в таком, видно, как будто долговато на ней катались. Но это всего лишь первый контакт, всего лишь. ОРП, сервис, ребята, мне вырезали заднюю часть. Было это, конечно, долговато, вам, ребята. Но, в принципе, сделали. Мне нравится, красиво. А у машины ушла инерция. Она была длинная, тяжелая. Здесь был такой большой-большой под запаску там эта емкость. Ее обрезали сделали. Сделали горловину под бак. Еще не докрасили башбар. Краш-бар докрасят. По в сумме не помню если честно и сняли заднее стекло идея была убрать лишний вес и при контактах если бы это был металл с таким контактом но ну, я думаю у меня бы значительно бы жопка вы ушла прям и потянуло за собой бы там все а так у меня пришел удар сюда она мягкая чуть сыграла Зараз проходять тренування, і чесно кажучи, я під дуже великим враженням, тому що особисто я перший раз на подібному заході, не враховуючи одного заходу, на якому ми вже були, але от саме в розгарі подій. Тобто ми прямо на тренуванні, прям тут все так знаєте, прям вайб такий присутствує. Наша 34-ка зараз тренується. И потом мы еще вам сделаем подсъемы изнутри. А сейчас, пока мы наслаждаемся проездом машин. Очень скользко, сейчас, сейчас резину уже в ноль. Сейчас еще стойки откручиваем. мы выехали, попробовали, было полностью заснежено. У нас нету зацепа вообще, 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 как будто лед. Мы спустили колеса в 0,5 давление, но зацеп не появился. Сейчас мы попробовали разжать стойки лайнцы, для того, чтобы она стала чуть мягче, чуть отрабатывала лучше. И будем пробовать выезжать обратно. За руль сейчас сел Саша Печа. Он на порядок профессиональнее меня. И он хочет понять, в чем какие-то есть моменты, какие-то сложности, почему у меня так мало получается. Помимо того, что я мало тренируюсь. Саме головне, що ми хочемо вам передати, це вайб отаких от міроприятій і показати те, що у нас в країні, незважаючи на будь-які там обставини негативні, в нас йде розвиток автокультури, як не як, хто б там що не говорив, але ну, розвиток є. І оці машини це доказ в тому, що автокультура в Україні розвивається, і ми хочемо прикласти невеличку частку розвитку автокультури, ну скажімо так. Хочемо прикласти невеличку частку до цього, показати вам про дріфт-карчі, про стенсухи і так далі, і так далі. Все це розказує, все це показують і знайомить вас з цими автомобілями. Ну якби така от історія, пацани. Плани по 34-ки. Находити більше часу для тренувань, тренуватися в кайф. возможность. Это хобби. Это дорогостоящее хобби. Есть возможность, есть время. Буду тренироваться, буду ездить, буду приезжать на соревнования. В принципе, чего-то глобального в ней делать не планирую. но ну, не совсем, это не совсем конкурентный кузов на сегодняшний день, дабы всыпать сюда, допустим, там, битурбо ставить, ставить форсунки с 535, ставить ТНВД, распылители на форсунки, дабы добиться большей мощности. Я думаю, не в этот кузов. Хотел бы, наверное, в какой-то другой, возможно. Дизель сложнее в настройке, чуть в Украине он не так развит. там в европейских странах Литовцы, Латвийцы ездят на дизельных и причем интересно, но ну это совсем другие бюджеты. Это такой бюджетный автомобиль для э, получения кайфа, когда у тебя есть время и возможности. У меня нет такого, что я себя гоню так срочно, надо на тренировку любыми путями, есть там завтра. Нет, то есть есть возможность, я запустил, приехал, поехал. Сегодня на тренировке, помимо того, что у меня там из-за широких зимних колес упирались колеса, у меня постоянно разворачивалось, у нас еще и закончился дизель. Обычно на тренировку там, в сравнении с бензиновыми автомобилями у меня уходит ну, там, 7, максимум 10 литров дизеля за там, 3 часа тренировки. В сравнении с бензинами у них уходит там, 20, 30, 40. Как-то я не посмотрел, не проверил, бак был пуст. Поэтому она нам сегодня помогла. По салону у нас стоят обычные китайские сиденья. Я считаю, они китайские. Может, кто-то меня поправит. Это сиденье вообще не проходит техком пассажирское. Мы его снимаем, когда есть соревнования. Мое установлено для того, чтобы техком был пройден. Ремни четырехточные. Обычный, простой, бюджетный столон. Это фаервол, он тоже нужен для того, чтобы пройти технический контроль на соревнованиях. Вообще там нюансов много по регламенту. И правильная установка ремней безопасности, и, там правильные технические характеристики машины. И, там, ну, очень их на самом деле много. Не вникаю, есть сервис у меня. Я сказал ребятам, надо сделать так, чтобы она проходила техком. Они все подстроили, настроили, сказали, пройдет. К нам подъехал Сережа, он действующий инструктор в Чайка Скул и по дрифту и по экстремальному, да, Серега. Серый, у меня такой вот к тебе вопрос. Эта тачка мне с учетом того, когда я ее купил и два года на ней езжу, э, ну ты видишь, как я, в принципе, езжу, типа, mm -hmm. не всегда бывает, выезжаю в Кайф, периодически, периодически, да. Она мне стала 10 тысяч долларов на сегодняшний день. Вообще просто, это просто, это просто дорого, вот. много. Не, 10 тысяч долларов для проамовского корча, который едет, который относительно цепляется и достаточно шустрый за счет своего устройства, это прям вообще зашибись а Ну, типа, вообще песня. А просто. как тебе формат дизельного все, все, что интересное, оно интересно. Поэтому, да. ну, типа, это классно, он моментный, он крутится, он, типа, едет, это ну, типа, классно. Главное, что надежное было. Пока не ну вот, тем более здесь дизельки долго живут. Да, он типа там условно на скоростях не так ведет себя, как бензиновый. Но в дрифте, в принципе, огромные скорости не надо. Тебе главное, что момент. А там ты уже передачами себе натыкиваешь скорость купола. Какого... Можешь кратко сказать, сюда гопается одна тренировка на чайке 3 часа. Ой, мы подкатаемся по 2 часа. Ну, давай, давай. Условно у ребят там около 140 долларов сама тренировка. Плюс сюда сколько сейчас? 5 за два часа, это если да, на чайке да. здесь на кольце, ну и плюс там уже что напалили, что наломали что на стирали шины если мы говорим про наш мототрек, то условно 140 долларов, туда цена входит уже для них ребят, которые у нас тренируются. Да, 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 это 2 часа. И условно там техники у нас есть. Тоже, опять же, как обычно: напалил, наломал на этот самый. Ну, скажем так, хоть 10 тысяч, да? Я думаю, что где-то туда даже иногда больше. Мы максимум на Е92 на V8 от М5 за 3 часа спилили как-то 30 колес. Не, ну это уже. Это уже сильно туда, прям. Поэтому мы, он скромненько, на 3-литровых чтобы колесики не полить лишним, <смех> <смех> не тратить лишних денег. Хорошо, спасибо. Да, все, полетел пить okay. По цене за тренировку, Сережа нам только что сказал его видение, но ну, я скажу от себя, как от пилота. Допустим, сейчас 4 часа на чайке стоило 10 тысяч гривен. Один час – 2500 гривен. Одно колесо – 2600 гривен наварка. варка. То бишь мы берем два колеса, 4 часа тренировки, это уже у нас получается 16 тысяч гривен. Это если мы берем тренировку по сухому. Ну, в принципе, большую часть сезона она по сухому идет. За тренировку по сухому, ну, наверное, ну, хотя бы 4 колеса точно надо спалить. Лучше 6. По топливу, ну... Если это брать и 34, -ку, ну, давайте возьмем грубо 20 литров. Но ну, это грубо, там 10, пусть, пусть 1000 гривен еще, там 17 тысяч гривен. Это если я выезжаю один, без тренера, без механика, вот я приехал, заправил машину, техническая она у меня готова, купил резину, заплатил за трек. То есть, в принципе, там от 10, можно сказать так, и до среднего я возьму ну, 20, 15. Под капотом у нас вырезана передняя часть, подкрылка вырезана, лонжероны отрезаны, усилители бампера, все наварено, новая система. Э, немного морочился я с охлаждением, хотя дизелю в принципе он не особо и нужен, но пока не поставили бачок вага, поддавливала почему-то, неизвестно, но пока вроде все четко. Пуск у нас сразу стоит прямой с фильтром, здесь в принципе все по штатному. Штатное навесное, штатный ЕГР затушили. Усиление аэронбокса мы проварили, это уже после того, как я ее купил. Здесь проварили, под стаканы проварили. Так же самое сзади, снизу проварили. И проварили здесь под крылом. Выхлоп у нас так выведен. Ну, такой она была, мне, в принципе, нравится. Печку мы выбросили отсюда. Сомнительное решение, спорное, ну, как есть. Ну что, На цьому ми будемо закінчувати. Вже всі померзли, вже дуже-дуже холодно. Тренування на сьогодні закінчились. Ви вже все побачили, там як хлопці ганяли, як 34-ка себе показувала. Да, були нюанси, закінчилось чуть-чуть трохи -чуть грілась. Да? Ну, коротше, бойова класіка, це ж, ну, просто гляньте на неї, вона те, що хочеться бачити на дріфтах, ні? Ну, мені прям так. Да. Я, я прям кайфую від неї, така як вона є, і в такому стані це прям супер. Я вдячний пану Роману за те, що він показав, привіз, покатав. Все, на цьому будемо фіналити. Надіюсь, вам понравився відео. Підписуйтесь, лайки, не лайки, коменти, не коменти. Ну коротше, знаєте, що робити, ми ще привикаємо, ми ще вчимося, можете судити, можете не судити. На цьому будемо фіналити.